Каждый день думала, закинуть это видео или нет, но все-таки решила, хоть и поздно, закинуть, чтобы у меня оно сохранилось. Как я делала камин. Сначала я взяла обычные коробки картоновые, разрезала, сделала столбики, обклеила скотчем. Конечно, желательно делать это все горячим клеем. Сделала стенку и, конечно же, разрезала вот такие вот кирпичики. Далее я собрала сам камин. И следующее начала клеить кирпичики. Приклеила кирпичиком обычным клеем ПВА. Подождала, пока они засохли. Далее взяла клей ПВА, перемешала небольшим количеством воды и кисточкой, и обычными дешевыми салфетками, как на видео, обклеила весь камин. Тогда уйдет меньше краски и вид будет более такой, как бы настоящий камин будет похож. Далее дала подсохнуть и начала красить гуашью. Покрасила гуашью, и вот такой вот получился у меня камин. Почти как настоящий.